Так, а вот как ремонтируется холодильник в гостинице в Турции. Он так морозит плохо. Вообще-то он не морозит, он так делает вид, что морозит. Пока никто не видит. Течет там жидкость. Слышите звук? Все, уже не слышно. Аммиак потек. Потек. Переворачиваем обратно. Слышишь? Угу. Все. Можно включать. Пробу. Все. А теперь мы идем гулять. А он пусть тихонечко взрывается, А если потом там пока посмотрим. нет. Ну, пока ничего не потекло. Все, бутылочку кладем. Все. Молодец, справился.